Типичные будни владельцев Левуд проходят без показухи, без дорогих офисов, за которые приходится платить дистрибьюторам из-за завышенных цен в десятки раз на продукты, которые они пытаются продать каждому. Партнеры Левуд с удовольствием употребляют вкусные продукты по самой низкой цене в мире. Полезный необычный кофе, также суперзеленый порошок, из которого готовится коктейль, заменяющий несколько мисок салата. Супер красная, тоже добавка для кровотворной системы, в приемлемой форме коктейля и прочие чудесные, привлекательные, вкусные штуки. Но это еще не самое главное, это лишь недорогие добавки, сертифицированные и проверенные с наивысшим натуральным качеством. Партнеры Ливгуд не продают эти добавки и они не имеют никакого отношения к заработку так как заработок в этой компании на подписках. Подписался в международный клуб, в котором присутствует уже более чем 2 миллиона партнеров из более чем 250 стран мира. Заплатил 10 долларов в месяц и просто получаешь нарастающий доход. Единственное условие – платить членство 10 долларов в месяц или заплатить на год вперед. Тогда будет экономия 20 долларов, то есть год обходится всего лишь 100 долларов. Кто курит, тот может посчитать, сколько у него стоит в месяц покурить сигареты. Это приблизительно столько же, сколько в год стоит подписка в Левгуд. И это очень страшно и грустно, что за эти деньги человек употребляет яд, и каждый месяц он тратит столько денег на сигареты, сколько стоит годичная подписка в компанию, которая меняет жизнь. А также, если кто-то не курит, не пьет, он может есть неполезные продукты, маргарины, сахара, потом пьет таблетки от давления... И, и не понимая, что с ним происходит, почему у него отеки, почему с ним творится неизвестно что со здоровьем, с настроением. Подпишись и начни новую жизнь. Всем, кто все-таки решился, хочу пожелать всего хорошего и доброго пути к новым начинаниям и новой реальности. Что же останавливает у человека срабатывает детский механизм быть упрямым. Но нам уже не три года, мы можем судить о всем по-своему и по-взрослому. Так что слово и решение за вами. Это просто еще может быть инерция, лень, хочется оставаться а в той же точке, ничего не делать. Но так жить неинтересно. Приглашаю вас к себе в команду. Кому интересно, пишите. И увидите в первом комментарии, если вы смотрите это в ТикТоке, имя пользователя мое в Телеграме, можете меня там найти. Если вы это смотрите в Фейсбуке, то я скину ссылку тоже в первом комментарии и над этим видео. Вы тоже можете нажать на нее, и там 10 минут идет видео ознакомительное об этой компании. Все вопросы будут решены. Приглашаю.